Ай, бро, с вами Поля Космос. И сегодня я буду опять делать DIY И это тоже связано с Хэллоуином. Я буду делать магнитик. У каждого на холодильнике, ну, почти у каждого, есть э, такой магнитик. Вот. Ну, что-то типа этого. Ну вы поняли, короче. Растишки. Магнит. Вообще это, да, у нас дофига да таких магнитиков. Возьмите этот магнитик под кран и вот так начинайте зереть. Потом, когда у вас получится что-то подобное, да, просто потрите об тряпочку. Будет идеально. Получается такой магнитик. И для этого дерево... Блин. Так и для этого DIY нам понадобится магнитик, э, ручка можно взять маркер, главное, чтобы оранжевый было, клей, можно ПВА, можно карандаш. У меня жидкий. Обязательно э, простой карандаш и ножницы, потом маркер. Фу. Ну и картонка. <laughs> Показывать, как я это делаю, я не буду. И увидимся через пять минут. Да, еще ластик нужен. Да, вот что у меня вышло. Я знаю, не очень. Теперь раскрашиваем. Фух, и так, наконец-то у меня получилось сделать это гребный этот магнит. Фух. короче, вот что вышло. Сзади магнитик тоже. прилепил. Тут что-то написано, но я не буду читать. Да, и там немножко ротик, чуть-чуть, ну, плохо ему, да. Ну, извиняйте. Что, пришло, что получилось, то получилось. Вот и это идеально просто смотрится на холодильнике. Где холодильник? Блин, надо свет включить. Пик. Вот идеально просто. Смотрите, как классно на холодильнике. Там у меня куча магнитов, поэтому я не пожалела взять именно вот такой магнитик. Где ты? Вот ты. Вообще магнит очень классный. У меня вышел. Ладно. С вами была Пуля Космос. Всем пока и до новых встреч.